Доброго дня, я кулеметник повітряно-десантних військ. За свою воєнну службу я побачив немало вашого брата. І я звертав увагу, що в їхніх очах теж є страх перед нами. І запам'ятайте, ми козаки. Козаки це вільна людина. Ми будемо жити на вільній землі, будемо рости наших дітей на нашій Україні, на вільній Україні. Слава Україні! Героям слава! Буду говорить на русском, так чтобы меня понимали люди, которые находятся с другой стороны. Мой позывной удав воевал в Добробольческом украинском корпусе. В этот светлый праздник я привет огромный, пламенный всем, кто находится с другой стороны. Хочу напомнить вам, что вы, пока вы находитесь на нашей земле, на нашей земле, пока будет проливаться хотя бы капля крови наших братьев, хотя бы слеза наших матерей, за каждую из них Ви отвітите свою життя. Доброго дня, на шановні! Я офіцер Збройних сил України. Завтра для нас велике свято, день незалежності України. Боротьба не буває без втрати. Хлопці, які загинули, ми будемо шанувати їх пам'ять. Слава Україні! Я был в очень многих городах, которых мы освободили. Степановка, Сурмогила, Авдеевка, Маринка, Пески. Был ранен под Донецким аэропортом. Получил 12 ранений, 4 пулев, 8 осколочных. Но несмотря на это, я вернусь туда 150 раз, если надо будет. А может и больше. Поэтому увидимся. Слава Украине!